Вагонно-рефрижераторное депо номер два – одно из самых крупных предприятий на железнодорожном узле Басарабяска. Здесь трудится порядка 360 человек. Большинство сотрудников ВЧД-2 работают на предприятии не один десяток лет. В цеху работает 21 год, на железной дороге 40 лет. Стараемся работать без брака. Безопасность движения поездов прежде всего. Я уже работаю 12 лет. Я всю свою работу люблю и уважаю. Мне нравится железная дорога, значит, я Буду не бросать, а дальше продолжать свою работу. Основная задача ВЧД-2 – это производство капитального ремонта всех типов вагонов и тепловозов, ремонт изотермических подвижных составов и локомотивов. Умельцы данного предприятия также значительно продлевают срок эксплуатации старых вагонов. Этот вагон свой срок уже отслужил, но здесь ВЧД-2 его вновь вернут к жизни. Совсем скоро он будет разобран до основания. Изношенные детали будут заменены. Это позволит продлить срок службы вагона еще на 12 лет. Как отметил начальник ВЧД-2 Александр Димитров, из-за ситуации, сложившейся в Украине, объемы работ на предприятии в последние месяцы снизились. Экономика всех государств мира, она влияет на работу железнодорожного транспорта. Если там есть сбои, значит, соответственно, сбои получаются у нас. Потому что мы перевозим грузы и материалы для работы всех промышленных предприятий. И вот в данном случае вы видите, что делается на Украине. Вот эта ситуация тоже сказывается на деятельности нашего предприятия. Несмотря на трудности, с которыми приходится сталкиваться железнодорожникам, они всегда с оптимизмом смотрят в будущее. Ощущается, что скоро праздник? Ну, конечно, ощущается. На сегодняшний неустойчивый день хотим, чтобы была тишина, спокойствие и взгляд в будущее. В канун профессионального праздника железнодорожники всегда с удовольствием поздравляют своих коллег. Мне искренне хотелось бы пожелать нашим железнодорожникам, моим коллегам, всем крепкого здоровья, творческих успехов на благо нашей молдавской железной дороги и побольше грузов и пассажиров. А мы уже обеспечим их безопасность при перевозке. День железнодорожника отмечается в большинстве стран постсоветского пространства в первое воскресенье августа. Руководство железнодорожного узла по возможности старается улучшить на данном предприятии условия труда для своих сотрудников. Сейчас здесь идет капитальный ремонт душевых. Основная задача ВЧД-2 ⁇ это производство капитального ремонта всех типов вагонов и тепловозов, ремонт изотермических подвижных составов и локомотивов. Умельцы данного предприятия также значительно продлевают срок эксплуатации старых вагонов.